Wysokość odkryć, bo istnę Historie, Historię naszej pasy poczuję ja w Ja luzie. Nie, rozkażę Mimożkę, w Самый красочный и религиозный праздник, притворяющий воскресенье Христова Пасхи, это пальмовое, пальмовое воскресенье, которое торжественно отмечается в костюме. Главным атрибутом этого праздника являются пальмы, которые, однако, имеют мало общего с пальмовыми ветвями. Дальше роль фарм букеты из самшита и сушеных цветов, а также веток ел. Старину верили, что освещенные во время валидной на приобретают особые свойства, например, изгоняют болезнь. После богослужения верующие легонько ударяли имя друг друга, желая при крепкого здоровья, долговетия, богатства и щедрого урожая. В страстную субботу верующие приходят в храмы, где священники благословляют пищу, предназначенную для праздничного стола, то есть так называемые свячины. Значит, Великий Пост подходит к концу. В Польше традиция освещения продуктов очень давняя, уходящая корнями в 14 столетие. Но если раньше светили только из печенного и скелетного теста барашка... Я вот но сегодня у пасхальной корзиночки должно быть по меньшей мере 7 разных продуктов, каждый из которых имеет свое символическое значение. Это хлеб, гарантирующий зажиточность и удачу для христиан, прежде всего символизирует тело Христова. Яйцо является символом возрождающейся жизни, победы, жизни над смертью. Соль считается минералом, дарующим жизнь, а под репнем, по древним поверьям также отгоняющим злых духов. Копченое мясо символизирует здоровье, плодовитость и материальное благополучие. Сыр символизирует дружбу между человеком и силами природы. Хрен физическую силу и крепость, а также кондитерские изделия, прежде всего пасхальные бабы, куличи и мазурки. Владу сани в корзину последними и считаются символом разного рода способностей и мастерства. Традиция видит, чтобы вся выпечка была домашней работой.